поддерживал этих страусов. У нас на очередь подсудных, как говорится, задачка, тестик. Нам надо за наревностью трикутника, я как кажу, что значит сумма двух сторон трикутника мая быть больше, чем третья. У да? Значит, если вы забыли, я вам напомню. Сашенька, скажи мне, что тут должно быть? Так, Саша, ну что ты, налей ну, мне, чтобы мне соромно не было. Саша, ну ну, ну, не позор меня. Ну, какое 2? Давай мы сейчас значит повторим. Почему 2? 8 плюс 2, да? Будет 10. 10 меньше, чем 15. Не говори о плохом, мы сейчас сделаем. Значит, 6. Что, чего нам не подходит 6? Потому что 6 плюс 8, 14. 14 меньше, чем 15. 9. Вот это хорошо. Это хорошо. 8 плюс 9, это 17. Минимум сколько я должен сидеть.